Thank you. Сашина каша. Живет на свете Саша. Во рту у Саши каша. Ни рисовая каша, ни гречневая каша, ни манка, ни овсянка на сладком молоке. С утра во рту у Саши слова простые наши. Слова простые наши на русском языке. Но то, что можно внятно сказать для всех понятно, красиво, чисто, ясно. Как люди говорят, наш Саша так корёжен, что сам понять не может, произнесет словечко и сам тому не рад. Он скажет «до свидания», а слышно «до свидания». Он спросит «где галоши», а слышно «это ложь». Когда он слух читает, поймешь едва-едва, и буквы он глотает, и целые слова. Он так спешит с налету прочесть, спросить, сказать, как будто тонет кто-то, а он бежит спасать. Он может, но не хочет за речью последить. Нам нужен переводчик, его переводить. Русская сказка в пересказе Лены Королёвой. Сказка про яблоню. Росла у дороги яблоня. Зеленая, нарядная, раскидистая. Она сплошь была усыпана яблоками. Шел мимо прохожий. Захотелось ему сорвать сочный плод. А яблонька закрыла ее все своими листьями и говорит: птицы обламывают сухие ветки, что мне мешают расти. Ежи собирают опавшие яблоки, чтобы черви не забрались в здоровые плоды. Ветер срывает пожелтевшие листья. А ты что мне сделал? За что я должна тебя угощать? Прохожий выслушал ее и так ответил: посмотри на солнышко. Оно для всех светит, а за ним никто не ухаживает. Стыдно стало яблоне, и протянула она ему свои ветки. На, выбери самое румяное яблоко. Ирина Пивоварова, наше царство, владенье наше царственно благо. Их красоты не рассказать стиху. В них ручейки, деревья, поле, скат и вишни прошлогодние в амху. Мы обе феи, добрые соседки, владенье наше делит темный лес. Лежим в траве и смотрим, как твой свет белеет облачко в синий лес. Мы обе феи, но большие, странные, вы у диких девочек лишь видит нас. Что ясно нам, для них совсем туман. Как и на всем, на фею нужен глаз. Нам хорошо, пока еще в постели, все старше, и воздух летний свеж. Бежим к себе, деревья нам качели, беги, танцуй, сражайся, палки режь. Но день прошел, и снова феи, дети, которых ждут, и шаг которых тих. Ах, этот мир еще стих быть на свете, еще не взрослый, передаст ли стих. Лев Николаевич Толстой. Летучая мышь. Давнишний.
летучая мышь не пристала ни к тем, ни к другим. И все выжидала, чья возьмет. Сначала птицы стали побивать зверей. И тогда летучая мышь пристала к птицам. Летала с ними и называла себя птицей. Но потом, когда звери стали одолевать, летучая мышь передала зверям. Она показала им свои зубы и лапы и уверяла, что она зверь и зверей любит. Под конец все-таки птицы победили. И тогда летучая мышь опять передалась птицам. Но птицы прогнали ее. И к дверям ей уже пристать нельзя было. И с тех пор летучая мышь живет по погребам, по дуплам. И летает только сумерками. И не пристает ни к дверям, ни к птицам. Жила трава под дождем, и старое дерево помолодело. Шуршит под ногами влажный песок, чистоснева над взорванной тучей. Горбатая радуга наискосок, перепоясала дождик летучий. Сдвигаются огненные столбы, горят облака. В такие мгновения из прелей лесной прорастают грибы. Песенные дали облетают растения, и камни, и травы поют под дождем, блестят серебром озерные воды. Не торопись, не бегите под дождем, послушай ласковый голос природы. Спать кладут насильно, выключая в спальне свет.